Орлин? Сэм, я рад, что ты дома. Я сделал кое-что для тебя. Он настоящий? Я читал, что люди ассоциируют камни с месяцем своего рождения. Твой изумруд, верно? Он огромный. Правда? Было трудно выдержать размеры по картинкам. Ты сделал его? Ты не поверишь, что можно сделать из того, что валяется на земле. Кстати, тебе нужна новая микроволновка.